Друзья, приветствую вас, дневной обзор. Давайте рассмотрим, какие события происходят, какие новости и что сегодня ждать от движения рубля, доллара, евро, ключевых активов на рынке и какой вообще фон, что происходит. Так, ну вот вчера все переполошились из-за ситуации, которая с Навальным происходит, но здесь на самом деле, если рассматривать только рынок, я думаю, что здесь по большей части возможно, какая-то инициация со стороны всей этой ситуации с Навальным, она была к снижению. Но на самом деле здесь просто нефть начала падать, и российский рынок, он, соответственно, начал корректироваться. Вполне естественный ход. Текущее положение дел, я думаю, учтено и в курсе рубля, и в российских котировках. Но дальнейшее развитие событий и введение санкций, оно, конечно, еще даст о себе знать, но это произойдет, я полагаю, не прямо так сразу. Я не думаю, что будет отключение свифта. Вероятность такого события, я думаю, она очень невелика, хотя некоторые люди любят этим пугать. Но исходя из своих убеждений, могу сказать, что отключение свифта это самая последняя мера, когда уже дальше в любой момент может полыхнуть горячий конфликт. Здесь, я думаю, будут очень жестокие и адресные санкции. Потому что там была определенная грань в понимании так называемого условного Запада. И эта грань, она была преодолена. Но это мое субъективное мнение. Я на самом деле не знаю, какие там договоренности. Потому что все может оказаться при проверке так, как никому даже в голову не приходило. Тем не менее, на текущий момент, я думаю, здесь большая часть отыграна, но дальнейшее развитие этих событий будет крайне суровым. Так, несомненно, важная новость. Джефф Безос покидает пост оперативного управления компании Amazon. Он будет находиться в компании, оказывать влияние на ее стратегию, но и все оперативное управление переходит к одному из директоров, который занимался облачными технологиями и расчетами в облаках. Это говорит о двух вещах. О том, как растет значимость облачных технологий в современном бизнесе, экономике, мире. И второй момент, с моей точки зрения, это говорит о несомненной мудрости Джеффа Безоса. Потому что для любого лидера, для любого человека, совершившего прорыв, самое главное это вовремя выйти из игры. И таким ходом он показывает свою мудрость, что он понимает, всего, чего было возможно, он достиг. Теперь главное вовремя уйти, пока не стали сносить и кричать, да что ты там понаделал. Компания Amazon находится сейчас на пике показателей. Конечно, уход Безоса может в самом обозримом будущем негативно сказаться на котировках акций компании, но я не думаю, что это продлится долго в связи с уходом Безоса, потому что, конечно же, вообще это может быть и не уход, а просто рокировка. То есть он ставит человека, который будет оперативно решать вопросы, а сам сосредоточится на каких-то стратегических моментах. Но лично у меня такое ощущение, что он, по сути, он либо хочет немножко сменить сферу деятельности, там, благотворительностью или еще чем-то заняться, или вообще выйти на покой и наслаждаться жизнью. Возможно, я ошибаюсь, посмотрим в ближайшее время, как будут развиваться события. Но в любом случае шаг мудрый, надо уходить тогда, когда все на пике, а не тогда, когда от того, что ты пересидел, все начинает сыпаться. Так, друзья, давайте посмотрим, что там с NASDAQ, дневной таймфрейм. Вчера NASDAQ показал рост, высокотехнологичный сектор. Здесь, в общем-то, вполне следовало ожидать, что какое-то время будет либо консолидация в этом диапазоне 13440, 13740, этот диапазон. На фоне утверждения новых мер возможен новый рывок и попытка переписать максимум. Конечно, у высокотехнологичных компаний у них сейчас, по сути, самая такая выгодная позиция, потому что если деньги идут, их будут покупать. Если все плохо, то их будут либо покупать, либо продавать в последнюю очередь, потому что это, в общем-то, и есть все эти фанмаги, это новая экономика. Когда падают заводы, пароходы и так далее, то фанмаги либо они растут, либо они как минимум падают медленнее остальных. Поэтому текущая ситуация по NASDAQ, посмотрим сегодня, как откроется Америка, сейчас 13.47 по Москве, но в целом, я думаю, здесь достаточно все позитивно.
Давайте посмотрим акции компании Amazon, коль мы ее затронули. Так, ну вот если брать месячный график, то здесь, конечно, ситуация с Безосом, она может привести к тому, что разовьется коррекционный откат, и цель этого отката по месячному таймфрейму будет в районе 3200-3150. Ну, а дневной таймфрейм здесь указывает на то, что вполне вероятно мы сегодня можем увидеть коррекционные откаты движения на 3200. То есть вот эта цель, она может достаточно быстро на этой неделе быть отработана на фоне заявления Безоса. Данный сценарий на коррекционный откат в Amazon не сработает, если мы сегодня не получим на открытии пробоя 3350. Если этот уровень будет удержан или будет короткий задерг и потом возврат, то скорее всего Amazon продолжит движение вместе с рынком, и никакого резкого движения вниз на фоне смены Безоса не будет. Опять же, Безос уходит не сейчас, то есть это решение принято о том, что он в течение года в дальнейшем уйдет. Насколько я понял из новостного обзора, сейчас речь не идет о том, что он прямо возьмет и уйдет. Но тем не менее, принимая во внимание размер бизнеса Amazon и как вообще он влияет на американскую и мировую экономику, это достаточно существенная новость, я считаю. Так, ну и вот часовик у Амазона здесь очень такой страшненький. То есть вот этот вот часовик, конечно, если здесь будет на открытии пробой 3350, вот этого значения, даже вот этого диапазона 3365-3350, то мы можем очень быстро увидеть по акциям Amazon движение. Первая цель будет 3080, вот сюда вот. Ну и потом тестирование вот этой нижней границы. Ну, я, конечно, не знаю, может быть, как в случае с Миллером, при заявлениях об отставке произойдет рост акций компании, но с учетом того, что Безос это идейный вдохновитель и главный организатор, то я думаю, здесь такого эффекта положительного не будет на фоне информации по поводу его отставки и передачи браздов правления. Так, друзья, давайте дальше посмотрим. Baltic Dry сегодня преодолел, точнее вчера преодолел 1400. 1400 это достаточно существенный уровень, и соответственно после этого может развиться уже более энергичное движение вниз. Падение стоимости морского фрахта, это в общем-то говорит о том, что мировая экономика не восстанавливается так, как это требуется. Так, ну вот Китай сегодня немножко он просел, но опять же здесь видите, пока ничего такого страшного нету. До того момента, пока удержан уровень 5380, 5330, вот пока этот диапазончик не будет взят, все это консолидация на хае. Правда, здесь постепенно начинает вырисовываться третья вершина, которая уже может привести к ощутимому снижению и движению на 5080, 5050. Вот если такое движение разовьется, то, конечно, для мировых фондовых и финансовых рынков это будет печалька. Так, друзья, далее VIX, дневной таймфрейм, индекс волатильности страха. Но сегодня идет движение вниз, он падает, соответственно, рынки успокаиваются. Все растет, все цветет, все прекрасно. Но вот этот шип, я думаю, он рано или поздно, уже в ближайшее время о себе даст знать. Вот, потому что такие всплески, они говорят о том, что траектория роста, она подходит к концу. И финансовые рынки готовы к глубокой посадке. Так, далее индекс доллара. Ну, смотрите, здесь не произошло отбоя и разворота от 91. Соответственно, здесь весьма вероятно, что мы на этой неделе, возможно, даже сегодня, может быть, чуть попозже, будем тестировать 91,5. Это знаковый уровень, его пробой и закрепление будет указывать на то, что рынок капитала развернулся, и теперь все смотрят на Америку, а не на Европу. Так, далее S&P, это SFD на фьючерс, соответственно, сегодня он пытается отскакивать и удержаться вот в этой верхней формации, которая 3820-3875. Вот. Но сегодня посмотрим, как будут развиваться события. Если будет пробой вот этой нижней границы, то мы можем увидеть повторное движение на 3750. Но здесь, как вы сами видите, идет консолидация на максимальных значениях.
Для таких случаев характерен рост волатильности, что мы и видим по ВИКСу. И примечательно то, что подобные ситуации, они приводят к тому, что из них происходит внезапный выход. Ну, как бы наверх выход будет только в том случае, если объявят, что коронавирус исчез. Поскольку событие это маловероятное, то, наверное, стоит рассчитывать на выход вниз при каких-то событиях, черных лебедях. Вот. Но опять же, обращаю внимание, здесь наступление какого-либо события, оно будет носить характер инициации. То есть здесь уже хворост сухой, все готово. Так, переходя к календарику событий, что у нас здесь произошло? Сегодня статистика по Китаю вышла, она оказалась PMI по услугам хуже, чем предыдущий. На самом деле для Китая это не столь существенно. Для него, как и для Германии, важен PMI, который связан с промышленным производством. Поэтому, ну, не очень хорошо, но и не страшно. Так, индекс деловой активности в секторе услуг. Россия 52,7 за январь. Предыдущий 48. Друзья, ну здесь все четко привязано к динамике цен на нефть. Как только нефть растет, у нас все PMI тут же растут. Вот и все. Никаких загадок. Так, ну и вот касательно сегодня продолжения темы, связанной с PMI. По Германии вышел не очень хороший PMI в секторе услуг, но здесь не очень большое изменение от прогнозируемого 0,1%. Ну и плюс вообще как бы для Германии, для нее более критично это производство, потому что она же экспортер крупнейший. Вот, поэтому здесь в целом для Германии это не столь критично. По Европе индекс деловой активности вышел положительный, лучше, чем ожидалось, но тем не менее то, что он меньше 50%, говорит о том, что экономика, она пока еще не вышла из кризиса. Так, ну вот очень интересная ситуация с индексом потребительских цен. В Европе они растут больше, чем предполагалось. На самом деле такой рост для Европы это очень много. Считается, что если инфляция в развитых экономиках возрастает в разумных пределах, это положительно для восстановления экономики этих стран. В ближайшее время мы посмотрим, насколько это будет эффективно работать в ближайший месяц, 2-3. Потому что инфляция, она обладает таким эффектом, если она не вызывает экономического роста и восстановления экономики, она имеет обыкновение раздуваться и переходить в галопирующую инфляцию, а потом в гиперинфляцию. Вот. Но будем надеяться, что в ближайший месяц, 2-3 мы увидим положительный эффект от роста инфляции в Европейском Союзе. Так, друзья, дальше давайте посмотрим по нефти дневной таймфрейм. Здесь достаточно позитивная динамика. То, что закрепились выше 57, говорит о том, что вполне естественно 60 в ближайшее время может очень легко нефть сделать. На текущий момент давайте посмотрим часовой таймфрейм, какие здесь расклады. Так, ну вот исходя из часового графика, сейчас наиболее вероятно разовьется коррекционный откат. И цель этого отката будет 57,5-57,4. В случае, если возникает пробитие 57,4, 57,3, то мы пойдем тестировать 56,75, 56,6, вот этот диапазон. Откат в нефти не сработает, если мы сейчас пробиваем 58,15. В этой ситуации весьма вероятно сегодня-завтра уже уход на 60. Кто-то говорит, по нефти идет сжигание шортов и поэтому она растет. Возможно. Но пока я не вижу никаких, скажем так, позывных, которые указывали бы на то, что разовьется внезапный и сильный коррекционный откат, ну хотя бы на 54 или 55. Я таких сигналов пока не наблюдаю. Здесь все указывает на то, что либо будет какая-то небольшая консолидация и рост, либо дальнейший рост. Это наиболее вероятный сценарий. Опять же, если не выйдет какая-то ужасающая новость по поводу коронавируса или по поводу того, что нефть уже течет изо всех бачков в Америке и в Саудовской Аравии. Так, друзья, далее золото, часовой таймфрейм сразу включаю, но смотрите, не получается никак закрепиться на 1842 и выше, и поэтому оно откатывается. Но на самом деле, пока здесь не пробит вот этот вот диапазон, который 1829-1833, то его и будут держать в этой консолидации. Она немножко просела, немножко снизилась.
Но пока уверенно нету пробоя данного диапазона, здесь будет происходить накопление и коррекционные откаты. Я полагаю, сегодня, сейчас, вот если не будет пробития 1833, то отсюда в текущих условиях мы увидим коррекционный отскок. Первая цель это 1842,5. И в случае закрепления на этом значении отсюда пойдет движение. Цель этого движения будет 1852,8. Вот куда-то сюда. Так, друзья, далее серебро, 4-часовой таймфрейм. Ну, смотрите, здесь корнер состоялся. Вот. Я все-таки призываю в подобных мероприятиях не участвовать, если только заранее закупать и ждать, когда что-то такое произойдет, и там раздавать. Вот. На текущий момент по серебру, если будет удержание 26,2-26 вот этого диапазона, то у нас здесь по факту набора позиций состоится коррекционный отскок. Цель этого отскока 28,5 ближайшая. Если здесь произойдет пробитие, то у нас цель движения давнишняя. Это 24,9, 25,1. Вот этот диапазон. На текущий момент все-таки больше факторов указывает на закрепление серебра и попытка, ну, по крайней мере, сходить к верхней границе вот этой поджатой консолидации на 27,3, 27,5. Вот сюда, в этот диапазон. Так, друзья, далее RGBI, дневной таймфрейм. Но вот на фоне ситуации с Навальным, несмотря на то, что сегодня были грандиозные планы по размещению, но, по-видимому, этим планам, наверное, не очень суждено сбыться. Судя по падению RGBI, то есть здесь у нас начался отскок, и этот отскок должен был привести на 151,7 и укрепить рубль. Но вот здесь что-то пошло не так вчера, мы с вами знаем что. И в ближайшее время, если эта ситуация получит развитие и будет пробитие 150 значения, то это для рубля будет не очень позитивно. Так, друзья, далее давайте РТС посмотрим. Но вот я беру индекс, не беру фьючерс. Несмотря на вчерашний негатив с Навальным, никуда мы не провалились. Вполне как бы мы этот диапазон удерживаем. В том случае, если не будет движения вниз с пробоем 1352, то все как бы мы здесь закрепляемся. И отсюда у нас первая цель движения это 1425. И потом, соответственно, движение 1477. Вот сюда вот. Вот. Если здесь будет пробой, тогда мы, конечно, сыпанемся. И цель движения будет 1276-1275. Это дневной таймфрейм. Так, ну и здесь, переходя к часовику, у нас идет движение. Цель этого движения отразится от уровня 1382. Вот если не будет пробит этот диапазон, который заканчивается 1380-1382, то мы отсюда пойдем наверх, и цель движения наверх будет тестирование вот этого значения 1406. Если здесь возникает пробой 1380, если лопается, то у нас первая цель это тестирование 1363-1361 вот этого диапазона. Пока как бы здесь вот эта формация движения, она указывает на то, что все-таки не очень охотно идет падение. И если оно не очень идет охотно, если не будет здесь пробоя, то все это превратится в консолидацию и дальнейший рост. Так, друзья, далее евро-доллар. Но смотрите, здесь очень интересная ситуация, здесь двойное дно. Если не будет его повторного пробития сейчас, то, соответственно, мы отсюда отскочим, и цель движения первая это 1,250, и следующая цель движения 1,2073. Ну и текущая динамика движения евро-доллара, она связана с отношением макроэкономических показателей в Америке и в Европе, в частности индекса роста цен. Так, друзья, далее доллар-рубль, здесь идет консолидация на вот этом хае локальном, но смотрите, 76,2 мы уверенно так и не пробили. Вчера, конечно, было закрытие чуть выше, но поскольку уверенного пробития нету, здесь вполне как бы мы сегодня можем получить на фоне дорогой нефти коррекционный откат, и цель движения будет 75,6. Переходя к часовому таймфрейму, здесь в ближайшее время, если у нас не происходит пробой 75,87,
то в этой ситуации мы здесь наберем топливо и пойдем тестировать 76,2 и пытаться его пробить. Если сейчас пойдет движение вниз и будет пробой вот этого диапазона, то мы отсюда получаем движение на укрепление рубля, цель 75,6. Здесь есть два момента. Первый момент — это, конечно же, цена на нефть, но обращаю внимание, укрепиться рублю мешает сейчас не Навальный. Укрепиться рублю мешает растущий индекс доллара, который растет независимо от Навального. Вот. И поэтому при такой нефти мы имеем такую ситуацию со стоимостью рубля к доллару. Вот. Если не будет сейчас в ближайшие часы пробития вот этого диапазона, мы пойдем на 76,2. Какой здесь есть нюанс? Нюанс есть такой, что когда закончится размещение ОФЗ вечером, ну, обычно по статистике после размещения ОФЗ возникает укрепление и доллара, и евро к рублю. Так, друзья, далее евро-рубль. Здесь ситуация, она с моей точки зрения более читаема, чем по доллару. Вот здесь сейчас 14.24 по Москве идет попытка сформировать отбой. И по факту этого отбоя сходить цель движения 91,7, 91,8, вот сюда, в этот диапазон. Соответственно, вот это движение расстраивается, если в ближайший час будет пробитие 91,25. Если такое пробитие состоится, то мы пойдем укрепляться по рублю, и цель движения будет очень хорошая, 91 рубль за евро. Вот, но пробоя здесь, если не будет, если ситуация будет оставаться напряженной, то движение наверх вот сюда вот предстоит. Судя по текущей формации ситуации на рынке, я думаю, наверное, все-таки более вероятен рост евро к рублю. Но опять же, сейчас посмотрим, как будет проходить размещение, какие будут выходить новости на этот счет. Так, друзья, далее Сбербанк, часовой таймфрейм. Ну, смотрите, ужас, там Навальный, санкции и так далее, 262 так и не пробили. Вот, если 262 не пробиваем, то у нас отсюда, ну, как минимум сегодня или завтра возникает повторное тестирование 268,2, и в случае пробоя отсюда будет движение, цель которого 272. Вот. Если 262 все-таки мы добиваем, то нас понесет на 258, возможно даже 256,5. Пока больше факторов указывает на то, что Сбербанк здесь устоит и пойдет движение наверх. Так, друзья, далее Газпром, несмотря на все ужасы, как видите, прекрасно он держится, даже на 208,5 вчера не сходил, хотя масса была заявлений и выхода в эфир и передач о том, что из-за ситуации с Навальным сейчас все рухнет. Ничего не рухнуло, немножко откатились и все. Это просто лишний раз показывает, что чаще больше поднимают шума, чем на самом деле происходит событий. Когда будут реально разворачиваться санкции, я думаю, это внезапно наступит, оно как бритва прилетит. Так, ну вот переходя к часовому таймфрейму, сейчас у нас здесь идет набор позиций в диапазоне 217-214. Если мы сейчас не идем в диапазон 215-213,8, то есть если остаемся вот здесь вот, то у нас отсюда сформируется импульс движения сегодня либо завтра с утра. Цель этого импульс движения будет сходить на 220-221, вот сюда вот. Если уходим в эту область, то будем какое-то время консолидироваться в районе 213-214,5. Ну и если все-таки будет пробой 212,2, тогда мы пойдем тестить 208,5. Опять же, несмотря на всю ситуацию, которая там произошла, никаких оснований технически для снижения Газпрома нету. Здесь скорее будет набор позиций и дальнейший рост. Я понимаю, что это движение в целом по рынку, который на хаях, но тем не менее, вот пока не пробиты ключевые уровни, говорить о том, что все падает и ужас, и носиться с этим я смысла не вижу. Все, друзья, спасибо за внимание, до свидания.